Ветер закружился над деревней, хищный ветер из холодной мглы. Завздыхали бедные деревья, закачались голые стволы. Сокрушенно наклонялись елки, шум верхушек, шелест, шорох, стон. Словно ехал где-то поезд долгий под какой-то затяжной уклон. Слезы с веток сыпались на крышу, сучи глухо падали в траву. Этот безутешный шепот слышу. С чувством сострадания живу.